Севастопольська міська організація ветеранів України рішуче засуджує безвідповідальні дії організаторів і підбурювачів масових заворушень у столиці України. Її голова контр-адмірал відставці Сергій Рибак прокоментував ситуацію. Я думаю, що вопрос є дуже серйозний, і всі люди, як у всій Україні, так і по всім світі, обіспокоєні положенням справ, яке служились у нас час в нашому государстві. Конечно, эта обстановка непростая. Ее нельзя оценить так, что виноваты одни, виноваты вторые, или кто-то еще не виноват. Виноват их много, потому что есть проблемные вопросы, которые люди должны были бы решать их, значит, немножко по-другому. Но и методы, которыми работает оппозиция сейчас, значит, на Майданах и везде, и всюду, это тоже не те методы, которые имеются в виду. Я понимаю, что как человек, я вот выполнил пять интердолгов. Я знаю, был в батальоне во время войны. Я знаю, что такое, когда погибают люди, когда смерть приходит в дом. Вот мне приходилось родить близких друзей. Я знаю, что это стоит. Поэтому, значит, не стоит крови не стоит ни, никакие, никакие амбиции, не могут стоить крови. Поэтому я считаю, и ветераны, прошедшие войну и прошедшие службу, а у нас в Севастополе живет 4,5 тысячи людей, выполнившие интердолг, около тысячи афганцев. Это люди, которые знают, что такое война, и что такое кровь, и как надо, что такое надо выжить. Поэтому мы считаем, что диалог, компромисс, самое хорошее дело для того, чтобы можно было решить вопрос. Все равно всякая война, всякая бойня всегда кончается миром. Другого выхода не есть. еще народ, еще в мире человечество не придумало другого чтобы шла война, а потом будет мир. Лучше сделать мир с самого начала, уступить друг другу, чем воевать, а потом опять будет мир. И будет все равно победителей нет и побежденных нет, потому что побежденные рано или поздно возьмутся опять за своих победителей и будут их побеждать. То есть это вопрос вечный. Я считаю, что предложения, которые сделаны сейчас, это большие уступки для оппозиции. И если ты хочешь работать, бери руки, говорит, лопату, кирку, и работай. Так, мы, значит, ветераны Севастополя, мы свое обращение напечатали во всех средствах массовой информации и говорим договариваться, садиться за стол переговоров, принимать уступки с одной стороны, уступки с другой стороны, и в стране должен быть порядок. Потому что все это отражается на нас всех, потому что начинает страдать экономика, начинается сбой в экономике. Люди должны понять, что мы с вами начнем если будет дальше так продолжаться, то мы начнем и голодать, и льготы не получим, и пенсии будут не вовремя выплачиваться, и в меньшем объеме. Это все впереди нас ждет, если мы сейчас не решим проблему сегодня. Вот наше мнение.